Всем привет, ребята! Сегодня мы будем с вами играть в метель. А мы будем учить первую главу. Я проходила все главы. Работа уже, немного затянулась, что, и мне пришлось надеюсь, будет возвращаться легко. домой ночью. На улице была метель, я шел и Так, это у нас самая первая глава. Так, открываем. нужно выбираться отсюда. Да. Надо будет закроется. Ого. Болторез сразу. Молоток тут же. Я не помню зачем. Так, ребят, сейчас я не могу просто излагать. Я болторез сюда надо. Окей. Просто не сильно помню. Тогда сразу ломаем. Твою же мать! Кто это там шумит? Так, я закрыла его. Закрыла. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Давай быстрее, что ты кто угнетешь? А? Б. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да все так, чуть-чуть не нравится. Видимо, показалось. Так, берем изоленту. Заклеиваем. Включаем. Честно, я не помню. Какая-то последовательность. Открыть. Так, север, запад, восток, юг. Так, получается 4, 8, 1, 9. Так, открываем дверку. Палка, да, хорошо. Ну, засов, точнее. А то я туда проходила его один раз и не нашла этот засов. Из этого проиграла. Гвоздодер. Честно, даже не понял, зачем мне эти вещи. А секретку тоже забрала отсюда уже. Берем палку. Часть кирки. Так, зачем мне вот эта штучка? Вилка по металлу. А, все, я вспомнила. Твою же мать! Кто это там шумит? Выключаем, все закрыли, все стоит на месте, ничего не поломало. Чего все это долго тут? Подать не надо. Йо-йо-йо, в этом здании. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все так. Видимо, показалось. Все, свали отсюда. Мешаешь. Забираем рукоятку. Открываем. Забираем гаечный ключик. Так, это не сюда, значит. Что это за шум? Так, все нормально. Все закрыли.
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Получается, он как бы... чисто теоретически он приходит ко мне. Когда он уходит, он идет, наверное, такой, к тому месту, где проходит глава Юджин. Но его там нету, потому что когда мы проходим главу Юджин, здесь сидит девушка. Вот верстка. Ой, открыть забыла. А чё не открылось? Я открыть забыла. Идем открывать унитаз. Ну, у нас, в принципе, немножко осталось. Скоро ужин разбежим. Так, я тут ничего не пропустила, надеюсь. Так, у нас осталось немножко пройти. Получается, мы сейчас ставим засов. Включаем электричество. Включаем лифт. Твою же мать! Кто это там шумит? Давай, давай, быстрее! Ну, живо открывай дверь. Не обязан. Мы можем, конечно, просто сбежать, но я лучше... Где ты, черт возьми? Кот мне уже не нужен, и это ничего не может. Может быть сюда, но я не хочу туда идти просто. Давайте бежим отсюда. Вот, мы здесь как раз отходим. Так, быстро. Давайте еще на голову пройдем. Слишком быстро мы прошли. Давайте Эмили пройдем. Сегодня у подруги. Так. Сразу берем отмычку. Нам нужно вот эту вот штучку взять, которая вон там вот. Чтобы положить ее. Нужно поскорее найти выход. Помочь другому челику. И он нам как раз нас спасет. Вроде бы. Господи, скройся. Ну я так сбегала тогда. Так, пароль. Я помню. Берем лобник. Открываем. Нет. Спихаем его в эту микроволновочку. Нет! Ты что там шумишь? Нужно вернуться обратно в камеру. Сейчас. Скрылся. Надеюсь, он ничего не заметит. Я как... А? бы. Так, погоди-ка. Там ничего нету. Здесь кто-то Теперь я был? скрылся.
закрыл, молчу. Ну, вроде все на месте. И он как раз унесет вот эту вот коробку наверх, на то место, где сидел Алан, а именно мы. Видите, помните, он нам принес его, вот этот ящик. Как раз с помощью вот их. Молодой девушки. Так. Он здесь стал открытым. Но тут вроде бы ничего нету. Ну, кроме вот этого. Так, дверь он тоже открытую ставил, потому что мы ее не трогаем. Что там еще было? Так. Берем ведро. Ножницы. А эту дверь он закрыл вроде. Так, ладно. А что нам с этой помощью этой штуки надо делать, я даже не помню. Вот это открыть. Окей. А ведро нам зачем? Я не помню. Набрать воды надо про него. Вроде бы. Теперь мы идем сюда. И сюда вот надуваем, да? И теперь мы берем масленку. Господи, испугалась. Крутим теперь. Закрываем. Эту дверку мы закроем. Так, сейчас надо вспомнить, что еще нам делать. Если я не ошибаюсь, то нам нужно здесь уронить. Проклятие. Что там шумишь? Так, ну все, у нас вроде так же было. Надеюсь, я ничего не забыла. А? Так, далеко ушел. погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Если нам просто купиться. Я не помню. Я не помню, зачем нам просто купиться. Еще тут нужно код открыть как-то. А как? Я не помню. Блин, я не хочу проигрывать.
Нет питания, значит. А как получить его, я не помню. Так. Надо подумать. Господи. Давно компрессор не трогай, не находился. Зачем мне подсказку за нас побить? Тут ничего уже не надо. Мы уже все выпили. Ой. А вот. Распробовали. Твою же. Что за шум? Не помню, что дальше. Пиши. Адрес подкрыть. Ладно, перервем. Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ждем тебя, когда он здесь пройдет. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Бегу. Попалась! Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Бежим подальше от этого места. Мы сбежали, ура. Ну, а на этой прекрасной нотке предлагаю уже заканчивать ролик. Всем пока. В следующей серии мы пройдем следующую главу, если время хватит, еще одну, скорее всего, одну. Всем пока.